Всем доброго вечера. Итак, дорогие друзья, мне сегодня нужно подарить вам несколько работ. Хотела это сделать еще позавчера, вчера, но никак. Во-первых, очень много дел, занятость. И, во-вторых, знаете, когда прикасаешься к силам шаманов, существует такая шаманская болезнь, называется. Это, к слову, о тех людях, которые очень мечтают быть ведьмами, колдунами, шаманами. Знаете, кому много дано, с того больше спросу, чем от других. Вот стоило мне прикоснуться к эгрегору шаманов в эти дни, и у меня эта шаманская болезнь началась. Это когда очень плохо, не находишь себе места. Это разные видения, по-разному бывает. Ну, просто вот разбитость, ты вот никакая, без причины. А потом это просто проходит, как будто этого и не было. Просто исчезает все симптомы. Ты просыпаешься к вечеру, вот лежишь весь день, к вечеру просыпаешься и все. И у тебя все хорошо. Поэтому я не успела снять то, что хотела. Сейчас начинаю потихоньку снимать. И еще раз напоминаю людям, которые стремятся в мир магии. Мир шаманов, мир джиннов, восточная магия, магия народов Кавказа, Аза. Я, впрочем, обо всех этих направлениях магии снимала видео. Можете посмотреть. Направление магии, школы магии. И всегда, когда даю вам ритуалы, перед этим говорю, к каким культурам это относится и так далее. Это тоже информация. Эти все силовые поля настолько мощные, они обладают такой энергией, что с ними шутки плохи. Если уж там вас не звали, то вы сами понимаете, какие последствия могут быть. Если уж практики, прикасаясь к этим силам, могут получить, знаете, как удар током на определенное время, то представьте, как может обычный человек дорого заплатить за свое внедрение в те миры, куда не звали. Итак, теперь я чувствую себя лучше намного и хочу вам подарить заговор. Это испробованный заговор, он очень сильный. И называется «Закрыть дорогу». Но закрыть дорогу не в том смысле, в котором вы понимаете, чтобы там дела пошли плохо. Нет. Не дать уйти, не дать пойти в опасную дорогу. Я так и назову. При опасности. Предположим, ваш муж решил там с друзьями куда-то поехать, а у вас сердце не на месте. Несколько лет назад я этот заговор дала женщине, которая очень переживала, потому что сын хотел поехать, сын с мужем, да, хотели поехать куда-то, то ли на рыбалку, в общем, с ночевкой, леса и так далее. И она говорит, я вижу страшные сны перед этой поездкой, готовимся, там палатку покупают, еще что-то. А я вот не могу, меня колотит. Они не первый раз едут. Казалось бы, я, говорит, высказала им, сказала, что, вы знаете, я переживаю. Давайте отложим. А мужикам разве объяснишь что-нибудь? Да успокойся, да все эти твои вот эти вот бабские штучки. Но
не смогла она их отговорить, и она говорит: вы знаете, я вот уверена, что там что-то произойдет, потому что эти сны, они меня предупреждают. Как сделать так, чтобы они не поехали? Я дала этот заговор и сказала, как начитать. Через несколько дней она мне пишет. Случилось следующее. Утром они встали, начали заводить машину. Машина, значит, заглохла, не поехала машина. Там муж выругался, вот и накаркала, не можем ехать. Начали ждать друга, чтобы он их отвез, потому что там такси, на такси не поедешь особо, это нужно пересадками. Поэтому пока друг ехал, у друга что-то случилось, ему что-то плохо стало, он на полпути остановился, ему вызвали скорую, эти чертыхнулись. И в этот момент что-то там он попросил принести с гаража сына, чтобы там, видимо, в машине покопаться. То есть, ну, вот никак не пускала дорога. И сын упал и сильно повредил ногу. Они его на руках перенесли домой, на диван. Он сказал: ну все, я никуда не поеду, как я могу его оставить в таком состоянии? Нога, говорит, прям опухла. Вот, они там компрессы делали, хотели скорую вызвать. Он сказал: не надо. И, кстати говоря, к вечеру это все и ушло. Как будто и не было травмы. И вы знаете, что произошло? Ночью его друзья, которые поехали без них, напились и решили покататься на лодке. А поскольку они были пьяные, а это был уже ноябрь месяц, холодный, они посреди, значит, этого озера, то ли мотор отказал, не помню сейчас подробности истории, они перевернулись. И в этой ледяной воде пьяные не смогли выбраться. Кричали, пока там отдыхающие за ними пошли, пока их вытащили, не смогли откачать. Они утонули. Вот почему были эти сны. И вот почему она хотела их удержать. И она их удержала. Потом говорит: я постоянно мужу об этом говорю. А помнишь, я тебе говорила, если бы я вас отпустила, что бы у вас случилось там? Одним словом, если у вас нет желания отпускать своего мужа, сына, дочку, не знаю, зятя, брата, маму, кого хотите, в дорогу. Да даже соседа, если вам жалко, если вы знаете, что он пойдет туда и что-то с ним случится, начитайте следующий заговор. Ну, например, вот родственники мужа ни с того ни с сего попросили его приехать для чего-то. А вы знаете, что вот ему сейчас пить нельзя, он лечится, предположим, да, он поедет туда, начнут пить, гулять. А ему просто нельзя, вот категорически нельзя ехать сейчас никуда, отвлекаться от своего лечения или от чего-то еще. Но он вынужден соглашаться, потому что неудобно, потому что родственники. Берете, начитываете. Он туда не поедет, я вас уверяю. Он может сильно заболеть. Его может там шеф вызвать, сказать, что срочно у него дела появились, и обязательно надо это сделать, он извинится. У него появится причина, ему незачем будет врать, ему незачем будет оправдываться. Он с чистой совестью скажет, что да, действительно, его не пустили. Вот сын едет все время с какой-то компанией, вам не нравится эта компания, вы не чувствуете там ничего хорошего. Начитайте. И он перестанет с ними ездить. У него случится что-то дома. Загруженность работой. Заболеет внезапно. Ну, не смертельно имею в виду. Температура поднимется, плохо станет, простынет, ангина будет. Некоторое время останется, потом уже у него самого интерес потеряется. Ну, в разных случаях. То есть вы чувствуете, что ну, не хотите вы отпускать человека из дома. Это у нас дети там играются внизу.
Не хотите отпускать человека, берете его рубашку, держите его образ в голове, либо смотрите на его фотографию, либо он внизу сидит, что-то делает, в машине там копается, ковыряется, а вы смотрите через окно, то есть в спину ему начитываете. Либо просто открывайте окно и читайте, называя его имя, и вы же знаете человека, вы держите его образ. Читайте 6 раз. И я вас уверяю, этот человек никуда не поедет. У него не получится поехать. Гостей, которые незваные к вам едут, вы таким образом, к сожалению, не остановите. Но у меня есть другие работы, которые я вам давала от незваных, непрошенных гостей. А вот этот ритуал, он закроет дорогу, просто закроет. Под любыми предлогами человек не уедет. Итак, читать надо 6 раз. Там, где говорю слово «его», вы произносите имя. Все имя. Не Саша, а там Александр, не Ваня, а Иван, Петр и так далее. Именно четко имя полностью. Силой магии заклинаю, словом могучим закрепляю. С 4 сторон света 4 силы призываю. Прошу вас, древние силы, моим повелением, кружным кружением его держите. Тут быть прикажите. Да не нарушит он ваш запрет, да не пройдет он вами назначенного. Земля, матушка, небо, батюшка, вода святая, белый туман. Слово сказано, дело сделано, ключ, замок, язык. Заклинаю. У меня немного обострился невроз. Надеюсь, вам не сильно мешает. Это бывает, когда очень большая нагрузка. Она огромная сейчас в эти дни, поэтому много работаешь. И вот с 4 сторон света вызывается, но не нужно, как обычно делается, когда с 4 сторон, да, поворачиваться на каждую сторону света. Не нужно, потому что это вы читаете для другого человека, не для себя. Вы же не себе дорогу закрываете, чтобы так призывать себя, там, чертить какой-то невидимый круг, а для него. Поэтому произносите 6 раз таким образом, каким я вам сказала, объяснила. Когда все дело сделается, когда все получится, действительно он не поедет, все это закончится благополучно для вас. Отнесите 4 монеты, водку, наливайте немного, выливайте под дерево, оставляйте. Или можете полностью вылить, чтобы природу сохранить. В принципе, по-разному бывает. Но возьмите чайкушку, да, чтобы всю водку там не выливать. Положите прям вот так вот, как крестообразно, как перекресток, да, 4 монеты, как цветочек, что ли, чтобы по всем 4 сторонам света. И говорите: 4 духам кланяюсь, благодарю и откупаюсь, и уходите. Чтобы они и в других случаях вам помогали. Еще раз. Силой магии заклинаю, словом могучим закрепляю, с 4 сторон света 4 силы призываю. Прошу вас, древние силы, моим повелением, кружным кружением, его имя называйте, там, кого хотите. Держите, тут быть прикажите, да не нарушит он ваш запрет, да не пройдет он вами назначенного. Земля, матушка, небо, батюшка, вода святая, белый туман. Слово сказано, дело сделано, ключ, замок, язык. Заклинаю. Силой магии заклинаю, словом могучим закрепляю. С 4 сторон света 4 силы призываю. Прошу вас, древние силы, моим повелением, кружным кружением его держите. Его держите, это там Ивана держите или того держите. Тут быть прикажите, да не нарушит он ваш запрет, да не пройдет он вами назначенного. Земля, матушка, небо, батюшка, вода святая, белый туман. Слово сказано, дело сделано, ключ, замок, язык. Заклинаю. Еще раз. Силой магии заклинаю, словом могучим закрепляю, с 4 сторон света 4 силы призываю. Прошу вас, древние силы, моим повелением, кружным кружением его держите.
Тут быть прикажите, да не нарушит он ваш запрет, да не пройдет он вами назначенного. Земля матушка, небо батюшка, вода святая, белый туман. Слово сказано, дело сделано. Ключ, замок, язык. Заклинаю. Проведите, друзья мои. Это чаще всего нужно женщинам, когда они хотят удержать мужчин от ненужных, глупых, а порой и опасных поездок куда-либо. Да даже если вам не нравится, что он поедет в ресторан с какими-то людьми. И мой вам совет: пользуйтесь моими работами бережно, к месту и правильно. Не просто попробовать, посмотреть. Оно сработает, конечно, но это все равно, как стать перед, знаете, чащимся поездом и сказать: а вот интересно, он может меня переехать или нет? Вот о чем речь. Это очень сильная наука, она срабатывает, делает, помогает вам во всех ситуациях. То есть все, что вы просите, вы получаете. Кто-то быстро, кто-то рано, но это очень быстро срабатывает, потому что это как скоропомощник. Пользуйтесь аккуратно. Как Екатерина Великая говорила: я ввела смертную казнь, но пользовалась аккуратно. Понимаете? То есть, если тебе дано и дали тебе возможность в руки, это не значит, что ты должна вот в любой момент, надо, не надо, лишь бы что-нибудь. Очень аккуратно. Это все-таки вы обращаетесь к силам. И силы должны видеть, что да, этому человеку действительно сейчас эта помощь нужна. Именно в этом нужна. И поэтому поможем. Желаю всем удачи и всех благ.